Саркандаугавā. Порохом пахнет. Но там парки очень страдают. Парки там очень. Вот на крыше хорошо. Пойдем тогда туди. Мы с тобой шли на крышу. Ага. Время. Красота. Так бабахает. Там молодцы, красота. Кто больше, кто активнее. Вот, да, они здесь любят.
Шикарно, браво! Браво! Брависсимо! О, порохом пахнет. Да, те, которые едут. Поезда уже не ходят. Ой, тот там вообще шикарно. Гулять так гулять. Правильный подход. Раз в году. Красавцы! Там тоже у завода. Туман что-то. Ура! С обоих сторон.
Пороха шикарный. Ну и, конечно, дым идет. Ура!